Бесчетное число счастливое над нами, опять в семерке изгибаются от счастья. Случается по-всякому меж с нами, мы, улыбаясь, чиним наши снасти. Откуда мне, что Матери Иисуса сама пожала под дощатый кров? Не надо прятаться за придорожный кустик, съедая тучные голодные 7 коров. В пророчествах мой пояс, не обуза, покоится на животворных чреслах. Утоплены в забвение проржавленные узы, о них поведать вовремя уместно. Блажен тот раб и преблажен в потомках, по вере получил прощение грехов. Воспоминай пространно, а не скомков, как был ослом, а нынче ты верхом. В обыденном, в житейском и в духовном сумею рассмотреть Христа благую длань. Меняется пейзаж, дорога стала ровной, не посягну ни разу за несвободы грань. Благодарение гимн слагаю неумело, в потоке благодати плыву простерши руки. О, только бы уста с хвалой не онемели, молитвы ладан, чтоб чистый воскурялся в сутки. И что бы ни начал, успех мне обеспечен. Стократным урожаем устал я удивляться. 7 полнота любви со лба, в живот, на плечи. Спешу персты наложить, на крест взирая с лаской. Не осквернить бы губ, срываясь хульный ропот. Не похулить свой крест, судьбу не клясть отнюдь. Спаси и сохрани. Не будь отвержен, проклят. Раскаяние без пользы тогда ударит в грудь. Благодеяние Божие запомнить все непросто. Забвение, словно ил на память наплывает. В дырявом рюкзаке как удержаться просу? Талант мирской для Бога. Невеста от Лавана. 27 июня 2004 года.